Київському домі учителя школьники зібрались, щоб покритикувати своїх учителей. На уроці вони розмовляють українською мову, а вже на перерві вони розмовляють на російську мову. І тому таким чином можливо і вчителі самі дитину не можуть доказ доказати, якою мовою потрібно розмовляти в нашій країні. Поэтому организаторы акции требуют учителей украинизировать, а обязанность говорить на государственном закрепить за педагогами в Кабмина. Иначе украинцы по-прежнему будут говорить языком Верки Сердючки. Вона в тебе штампована, ты начинаешь штампованно думать, ты начинаешь штампованно разговаривать. Ну, мне кажется, ты вот сам, сам отбываешь мову щодня. К школьникам присоединились столичные музыканты. Говорят, долго боролись против того, что их песни на украинском называли неформатом. Мы вынуждены бороться за свои права украинцев, за, за свою мову. Мы вынуждены это делать. и это треба озвучить и это треба робити, потому что насправді озвучена проблема російської мови фіктивна и никто не говорит про проблему украинскую мову. Ситуацию надо менять в корне, призывали участники акции и с удовольствием раздавали интервью. Я взяли людина, яка не пиарюся на, разных таких штучках, закладах, тому я себе таки чистый душею и совестью, а я просто патриот. Но когда дошло до дела, звезды бежать отказались. Маленький марафон длиною в 200 метров школьникам пришлось преодолевать самостоятельно. В Министерстве образования с Иваном Вакарчуком пообщаться тоже не удалось его зам объяснил у министра важные дела но ему обязательно передадут манифест с подписями протестующих татьяна блашко или ткач события